Друзья, сегодня у нас в работе новое изделие на фрезере. Это вот такой шатун. Пока он изготовлен по первой операции, то есть одна сторона, будет еще второй установок для снятия вот этой юбки и необходимые сверления для маслосгонных канавок. Но это тот шатун, который для корпуса, ранее уже мы его показывали.